Во-первых, Ваня меня подстриг. Во-вторых, приехала моя мама, и мы сейчас деловые поедем на каршеринге ее встречать. Вы во влоге. Мы в жопе. Мамка на туристическом. Конечно, чтобы лахта там торчала. Воображай для влога. Ну, повоображай видео. Ну зачем видео? Повоображай. Ты мне смотришь. Нет, сначала повоображай. Какие же они друзья. Нашел? Даша, это вообще, мы не отдадим этой белке. У нас дома будет дуб. Нет. Ваня, отдай белочке, пожалуйста, дуб. Мистер Коза, подойдите, пожалуйста. А чего жопа разят? Смотрите, там стоят тупые. Ага, дурачки. Держите, мистер Коза. Что она на меня похожа? Да она уже твоя подруга. Я очень близко к белке сейчас. No por pobre y feo, pero antojado. Они только и хотят, что на меня накакать. Они только об этом и думают. Да. Вань, как, подскажи, называется? Нет, я не буду подсказывать, как он Скажите, называется. пожалуйста, Нет, как я, называется? Я, вероятнее всего, не буду Это подсказывать. мальчик без пиписьки называется, Ваня это мне сказал. Если что, это я таких фактов не знаю. Мне кажется, это Ваня выдумал. Ой, это пусть даже нравится. Ну да, в той стороне. Вот это Дарья и литовский язык. Tengo la camisa negra, hoy mi amor está de luto. Hoy tengo en el alma una pena y es por culpa de tu embrujo. Hoy sé que tú ya no me quieres y eso es lo que más me hiere. Que tengo la camisa negra y una pena que me duele. Mal parece que solo me quedé y fue pura todita tu mentira. Que maldita mala suerte la mía que aquel día te encontré. Por beber del veneno me alevo de tu amor. Yo quedé moribundo y lleno de dolor. Respiré de ese humo amargo de tu adiós. Y desde que tú te fuiste yo solo tengo la camisa negra. Porque negra tengo el alma. Yo por ti perdí la calma y casi pierdo hasta mi cama. Cama, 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 baby. Te digo con disimulo que tengo la camisa negra y debajo tengo el difunto. Бон аппетит. Парам, парарам, парарарарара. Парам, парарам, пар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 arарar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 
Коллега! Днем рождения! Трюк с переворачиванием. Ой, блин. Какая вкусня! Вы только посмотрите. А запах, какой аромат! Не, ну смотри. Какой аромат! Смотри, какой сочный. Я смотрю. Да. Собаки. Все, пошла жара. Pa' enterrártelo cuando quieras, mamita.
такой вот у нас дом. Наш личный. На 2 дня. Здесь есть мангал. И, кстати, даже уголь. Но мы еще свой привезли, купили. И рожек есть. Но ничего. Солнце светит такое крутое. Мы приехали вот. City Drive. Вот мы заходим. Здесь такая мини-гардеробная. Санузел. Здесь имеется вот такой вот. Hello. Туалет с окошком. О, чтобы какать. И душ. Душевая кабина. Здесь основная зона. Здесь Иван у нас имеется. По-моему, вообще из Пинтереста квартиру своровали. Мухинка. И 2 спальни. Нам, кстати, хватит одной, если что. Ух ты! Тут такой пол волнистый. Hello. Все проветривается, прям как я люблю. Вот 1 спальня и 2 спальня. Тут, кстати, солнечная сторона. Но заправили они только эту. Котик ты. Он такой взрослый и такой большой. Ты же... После колбаски мы сразу... Ой, прямо попой, что ли? Ой. Ой. Да что ты говоришь? Мартовский кот. Как бы сказал твой папа, вот ужин гуляем. Друзья, всем привет, с вами Юлия Высоцкая. Мы сегодня маринуем шампиньоны, чтобы потом их на огне пожарить. Моем. Теперь нам надо их посолить, поперчить. Я на пол сыпанула. Рецепт видоизменяется. Мне захотелось порезать их на 2 части. Потому что иначе они слишком большие. Теперь мы добавляем перечную смесь с лимоном. Но это не принципиально, можно просто перец. Это просто вкусно. Самое главное, малосянь. Кто не знает, кто не из Дальнего Востока, это вот такая прекрасная китайская приправа. Мы с вами ее добавляем везде. Особенно вкусно с картошкой и, собственно, с грибами. Она солененькая, поэтому будьте бдительны. И теперь мы добавляем сметану. Она нормальная еще, я надеюсь. До 9 мая. Норм. Такое вот у нас получилось чудо. Не аппетитно выглядит. Но это вся моя еда так выглядит. На вкус нормально. Camisa negra, ya tu amor no me interesa. Lo que ayer me supo a gloria, hoy me sabe a pura. Miércoles por la tarde y tú que no llegas, ni siquiera muestras señas. Y yo con la camisa... Привет. Мяу. Я тебя не буду гладить, потому что негде руки помыть, прости. Приходи потом к домику 17, я тебе дам колбаски. На природе. 3 мая. Тот факт, что мы приехали к выходу, по которому, к тропинке, по которой можно дойти до бухты. Здесь не ловит интернет, мы не можем закрыть каршеринг, мы не можем проложить путь обратно до дома. Мы тут сидим, стоим. Озеро Гусиное. Кто просил? На бис. Красиво. А у меня день рождения
посуда не мытая. С днем рождения! 21. Хороший возраст. Как у меня прям. У меня уже с половиной, но все равно, меня догоняешь потихонечку. Еще чуть-чуть и прям столько же будет. Еще полгодика. У тебя потому что будет 22. Я рад, что мы с тобой знакомы. Несмотря ни на то, несмотря ни на что, несмотря на все то, что... несмотря на все те... Do anything to anyone for any reason, ever, no matter what, no matter where or who you were with. Если в твоей жизни будут такие ситуации, какие-то неровные, вот, нечеткие, да, такие размытые, вот, знаешь, что ты всегда можешь со мной дружить. У вас есть свой человек в Питере. Да, теперь. Вау, да ну его! Вау! Отлично, сбудется, потому что все забыла. Всем привет, подписчики! Сегодня холл. Подарки, которые я получила на свой день рождения. Сразу начну. Мой телефон стоит на штативе. Штатив подарил мне мой друг Никита. Я попросила целенаправленно, скинула ссылку. Он заказал именно такой, какой мне был нужен. Я вообще супер рада и супер довольна. Теперь из путешествий будут какие-то картинки более-менее ровные и стабильные. И телефон не будет в лужу падать, как у меня обычно. У Вани я попросила петличный микрофон. Вы можете заметить петличный микрофон с пушистиком. Он подарил мне вот такой вот кейс такого формата. Здесь 2 микрофона. К ним он купил 2 пушистика. И, собственно, здесь еще показывается процент зарядки. Ну, мы разбирались, и я потом сама разбиралась. Если честно, не уверена, что я прям до конца научилась пока что ими пользоваться, но я пробую. Обязательно пишите фидбэк. Также Ваня в самое утро моего дня рождения презентовал мне вот это. И я чуть не обоссалась прям в кровати от смеха, потому что это Костя Воронин в 4 разных эффектах. Ваня поигрался с фильтрами, и он сам наносил этот рисунок. То есть вот этой машинкой, не знаю, как она называется, он сам напечатал его на футболке. Принт чуть ниже, вот под грудью, не на самом видном месте, как обычно это делают на футболках. Я вообще в восторге, потому что это смешно. Это Костя Воронин в попе Макаронин, помним. И мы сейчас смотрим 4-й сезон Ворониных. Моя уже московская подружка Алиса Соловьева, конечно же, как всегда, презентовала вот такую самодельную открытку, куда без творчества. И я ее попросила подарить мне утяжелители. Это, не буду шуршать, 2 утяжелителя по 2 килограмма. Я долго думала, хотела попросить утяжелители полегче, но потом решила, нет, все, я Спортакус, надо брать жесткий вариант. И она еще подарила шоколадку, я ее сажала сразу же. Коллега Полина подарила мне вот такую открытку, в которой написано «Счастья тебе и жениха хорошего». И подарок, с которого я тоже очень много, очень долго и очень громко смеялась, потому что Полина пришла ко мне с вот этим. Всеми любимая Алиса Дебденко, Алиса, помним, прислала мне несколько подарков. Во-первых, семена шпината. Тоже я разоржалась просто в пункте выдачи сразу же, потому что, ну, во-первых, у нас сейчас плантации с Иваном, как бы, я думаю, вы знаете, а во-вторых, это просто наша локальная шутка. Конкретно про шпинат объяснять не буду. Во-вторых, вот такие вот гуси мягкие. Они супер крутые, я вообще очень им рада, я уже с ними в обнимку сплю постоянно. Я на самом деле очень сильно люблю, когда мне дарят мягкие игрушки, но я никогда не пишу это в виш-листах, не прошу специально, потому что иначе потеряется какой-то шарм, их будет много, а вот когда немножко, и человек сам решает подарить, вот вы можете увидеть, там сидит Жужа. Это мне 2 года назад Илона на день рождения прислала, и вот я абсолютно тоже всегда с ними обнимаюсь. И также Алиса прислала мне вот это. Да, у меня друзья с чувством юмора.
моя сестра Ксюша прислала мне набор колец. Вот такие всякие с бабочками, с сердечками, с ангелочками. Супер круто, супер мило. Я их все напяливаю и хожу. И она мне еще прислала набор вот таких вот стикеров. Как вы можете заметить, тут уже нет некоторых. Это стикеры со смешными собаками, которые можно приклеить, ну, в целом хоть куда, но предполагается, что на чехол телефона сзади. Помимо того, что родители мне традиционно дарят деньги, мама еще прислала мне вот такое красивое колечко. Оно серебряное с топазами. И вот такой вот прикол — шоколадные бомбочки. Это шоколадное яйцо, внутри которого маршмеллоу, ты кидаешь его в теплое молоко, оно там открывается, вылазит маршмеллоу, и ты пьешь какао. Последнее, но не по значению, Илона Калинина подарила мне сертификат в магазин мерча порнофильмов. Это одна из моих самых любимых групп, которую я слушаю с 13 лет. Она очень много для меня значит, и я уже сделала заказ. Так, под съем через неделю я сходила на почту и забрала, наконец, вещи. Во-первых, это футболка, в которой я сижу. Здесь написано «Тогда заберите мое доброе сердце, может быть, вы станете немного добрей». Это цитата, собственно, из песни «Доброе сердце». Я очень ее люблю. Я вообще люблю, когда такие простые истины заключены в стихи, в песни. И вообще для меня это все мило и по-доброму. И также я выбрала портфель. Самый стандартный, без каких-то огромных ярких принтов, просто с маленьким логотипом, с отделением для ноутбука и вот таким кармашком. Я в любом случае планировала летом покупать себе портфель, черный стандартный, потому что очень он нужен для путешествий. И вот тут просто комбо сошлось, и я очень рада. Подарки.